Первый – это активация программы количественного увеличения, так называемой QE, или, как говорят в народе, печати денег. Когда ФРС США печатает новые свеженькие доллары и за эти деньги выкупает свой же американский долг. Тем самым, накачивая систему ликвидностью, экономика бурно развивается, а доходность казначейских облигаций снижается. Но есть один очень важный и неприятный нюанс. Инфляция все еще высокая и имеет потенциал роста, а значит печатать деньги пока что нельзя. Руки у Федерального резерва просто связаны.